Не знаете. Меня зовут Светлана, мне 62 года, в феврале будет 63, инвалид второй группы. Вот. В это сложное время, конечно, оценить эту помощь, просто сказать спасибо или сказать, что все прекрасно, это мало, это сказать. Такое, когда сегодня очень мало уделяется время друг другу даже вот мы вот такой обстановочке здесь верующие люди и как-то каждый со своим несчастьем, горем, то получить вот эту консультацию, получить, я очень огромно благодарна терапевту, с кем была полностью поменяла свое мышление по поводу своего здоровья, психолог, умничка Оля, да и вообще все остальные, окулист, зубной, нет слов, чтобы выразить благодарность и этой бригаде, и тем, которые финансируют, спонсируют этот трейлер, поликлиника на колесах. Огромное-огромное спасибо всем, которые трудятся, а молодежи этой верующие, пусть Бог дает силы в семьях благополучия и всего доброго. Спасибо.